Надоело копаться в глубине шкафа и все ронять? Смотри, как эта штука меняет все за секунду. Новейшие решения в кухонных полках и дверях делают гарнитуры еще удобнее. Поворотные полки и выдвижные волшебные углы решают проблему мертвых зон, а двери с Push to Open и Soft Close обеспечивают бесшумный доступ без ручек. Скрытые выдвижные ящики с делителями интегрируются в цоколь, экономя место и создавая невидимую организацию. Эти решения экономят место, упрощают доступ к специям, делая готовку быстрой и удобной. Кухня будущего уже здесь. Не смотри, как полки оживают. Полный гид по новинкам в нашем Telegram. Ссылка в профиле.